Здравствуйте, дорогие участники и гости форума. Стихотворение Ильфаса Сулейменова «Язык отцов, язык тысячелетий». Язык отцов, язык тысячелетий. Ты временем, как глина, обожжен. В тебе удар меча и посвисти плети. Мужская гордость и горечность жжет. В тебе звучат забытые наречия шумеров, гунов, хрип монгольских слов. Где ты рожден? В пожарах семиречья? Тебя по жилам к нам перенесло. И ты звучишь, переполняя тело ударом сердца, колоколом душ. И как меня судьбою б не вертело, клянусь тобою, я к тебе приду. Так из далеких и счастливых странствий приходит сын к забытому отцу. Приходит в ярком, в дорогом убранстве, в начале жизни или же к концу. Спасибо.